Химера. Химера в греческой мифологии огнедышащее чудовище с головой шеи льва, туловищем козы и хвостом в виде змей. Как тебе ходится со мной на плечах? Заметил ли ты прибавку в весе, несмотря на неизменный образ жизни и занятия спортом? Я излилась в тебя, как мне казалось, от полноты. Все мои тонкие уровни от пупка и выше материализовались в тебе или на тебе, проросли на твоих плечах. Чувствуешь ли тяжесть? Теперь ты химера, сложносоставной организм, имеющий в себе гены разных существ. Может, я должна была быть твоим братом-близнецом или сестрой, но что-то пошло не так. Меня же ты оставил половинкой дровосека, нижний и тяжелый. Вовка, ты неправильно решил задачу. Не может быть жить половинка человека и быть живой. Конечно, я жива еще в физическом смысле. Мой разум достроил голографически верхнюю часть меня, там, где сердце и голова, но заполнила их пустоту энергией низа и тьмы. Так что если увидишь меня, то это не я. Я теперь часть тебя. Заботься там о твоей я лучше, чем ты заботился обо мне. А я сяду под дерево Бодхи и буду медитировать, пока не отращу себе свою половинку себя и наполню ее светящейся, искрящейся силой, пока яблоко не упадет на мою голову, и я почувствую этот пробуждающий меня удар. Я снова жива. Я по-новому жива. Я чувствую этот мир. Химера.